Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы приветствуем вас на нашей кухне со своей семьей, с дочечкой Анной и с внучечкой, она у нас оператором, Маргаритой. Всем доброго дня! Сегодня для вас мы хотим приготовить греческое блюдо фасульяки. Оно готовится очень просто и получается очень вкусным. Итак, приступим. Для начала обжарим лучок. Пока обжаривается лук, сейчас мама расскажет немного о нашей семье. У нас была очень большая греческая семья. Папа у меня родом из Турции, родился в городе Самсун. В возрасте 4 лет их всех отослали в город Новороссийск. И так он оказался в России. Там он познакомился с моей мамой. И у нас было в семье 5 детей. Очень большая, дружная музыкальная семья. Папа был очень гостеприимный, очень хлебосольный. Мама очень вкусно готовила, всех принимали, всю греческую родню. Все выходные у нас были большие посиделки, музыкальные вечера. Играл папа буквально на всех музыкальных инструментах, веселил своих родных. Все очень-очень с удовольствием бывали у нас в гостях, наслаждались и, так сказать, всякими вкусностями и музыкальными папиными исполнениями. Очень хорошо папа играл на всех инструментах, на греческой лире, на мандолине, на ударниках, гармошка у нас была. В общем, очень был веселый, жизнерадостный человек-праздник. Лучок у нас поджарился, добавляем к нему помидорки. Мама, спой свою песню. О, дрова сыне скотино, путы кингареки, где холодки муранон, где на артисе на греки, где холодки муранон, где на артисе на греки. Даруха меха не враки, те архино на клапсу, на что могли сивроки, те ниста на террасе, на что могли сивроки, те ниста на террасе. Теперь добавляем немножко фасоль и протушим все это вместе. Пока наша фасоль тушится, добавляем все специи, которые любим. Соль, паприку, кориандр. И можем немножко добавить воды. Так как у нас семья большая, мы в это блюдо добавим еще картошечки. Наши овощи потушились, добавим нашу томатную пасту и соусный соус. В нашем блюде теперь добавим зелень. Наше блюдо готово. Рады были поделиться частичкой нашего домашнего уюта. Кушайте вкусно, наслаждайтесь жизнью, будьте здоровы, счастливы, любви вам всем, друзья!